Дорогие друзья, сегодня будем разбирать звуки под капотом, неисправности нашего автомобиля. Звуки, которые разносятся из-под капота, являются неисправностью двигателя. Нормальный двигатель должен работать тихо, без всяких посторонних звуков, а их там бывает много. Давайте с вами сейчас на примере послушаем такой звук, такой как клапана, неправильный зазор клапанов или выход гидрокомпенсатора. Звуки будем произносить искусственно, то есть звука у нас нету, просто у меня звук откуда взять. Я вам сейчас буду образно говорить. Смотрите, звук клапанов звучит где-то вот так. Это неисправность клапанов зазоров в газораспределительном механизме. Бывает, мотор работает, такие щелчки прослушаны, такая ноточка вот такая, как сказать, такая, работа мотор четко, и потом такой чик-чик-чик. Это гидрокомпенсатор где-то немножко забивается, отходит, то есть какой-то гидрокомпенсатор не особо правильно работает. А если у вас шайба настройка, она постоянно под капотом один и тот же звук. Чик-чик-чик-чик-чик, вот такой частотка, такой чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Это клапана, которые вот надо уже менять гидрокомпенсатор или настраивать такой звук. А вот если то работает, то не работает, какой-то гидрокомпенсатор, он происходит, я повторюсь, вот так. Мотор вот работает, и потом такой звук слышен. Потом и дальше тоже прерывается. Это тоже немножко гидрокомпенсатор уставший у нас, то есть скоро он выйдет из строя. Ну давайте поедем к другому звуку под мотором, который слышно под капотом. Если вы слышите такой звук, как сказать, типа, когда вы заводите автомобиль, и типа, когда газуете, он такой, и перестает. Это ничего страшного. То есть звук такой, противный такой, свистящий такой. Он, обычно этот звук происходит, когда заводите автомобиль такой, когда вы газуете, он такой еще сильнее и пропадает. Это ремешок генератора. То есть нужно проверить ремень генератора, ремень ГУРа, то есть не ремень это ГРМ, а ремень или ремни на генератор или ГУРа. Давайте теперь дальше, к следующему. Звук у нас происходит при нажатии педали газа. Когда мы набираем скорость, резко на педаль газа, слышно иногда такой звук, как тук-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 тук. Смотрите, не путайте. Этот звук тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук похож на звук клапанов. То клапана звучат вот с такой ноткой, чик-чик-чик-чик-чик, а тут тук-тук-тук-тук-тук-тук. И чувствуется резко педаль газа и такой звук тук-тук-тук-тук-тук и перестает. Все, опять резко газ, опять ту-ту-ту-ту-ту, и пристает такой звук, такой ноточка такая ту-ту-ту-ту-ту. Это у нас пальцы, дорогие друзья, пальцы на поршне. Так бывает так, когда выходит датчик, датчика, забыл, сейчас помню, датчик, так, забыл какой датчик-то, на блоке который, там стоит датчик детонации, точно, друзья, как я мог забыть, вот когда датчик детонации выходит из строя, может присутствовать такой звук, это опряжение зажигания, то есть не вовремя бьет искра, то есть чуть-чуть там, и то есть бывает это стучат так пальцы при резком нажатии газа, и мы слышим такой звук тук-тук-тук-тук-тук, тук-тук глухой, то есть, а пальчики так звенят тук-тук-тук, а их легко спутать с клапанами, но клапана звучат тут я чик-чик-чик-чик-чик, тук-тук-тук-тук-тук, чик-чик-чик-чик-чик, чик-чик-чик-чик-чик, клапана, да тут тук-тук-тук-тук. Ну, давайте к следующему звуку. Следующий звук, он происходит у нас под капотом постоянно и сопровождается таким ноткой звука, типа как такой звук. И он такой постоянный. Такой храповатый, даже чуть-чуть в себя такой голос какой-то, в себя втянут такой. Это говорит о том, что у вас какой-то подшипник, возможно, генератора, помпы, то есть это подшипник чего-то навесного оборудования в автомобиле, то есть генератор, ГУР, то есть там, где стоят подшипники, подшипник шумит, типа так, прям, нотка такая. Это такой прямо звук, он, в принципе, постоянный, он никуда не пропадает, завел машину, он постоянно. Кстати, такой же звук похож коробки
где скорость переключается, коробка КПП, то есть двигателя. Тоже, когда бывает, нажимаешь сцепление тихо, а когда отпускаешь, тоже слышишь такой звук, такой же. Тоже подшипник, это тоже подшипник. Ну, здесь во время цепления мы играем, это, понятно, выжимной подшипник или в коробке подшипники, но звук такой же ноточки, такой прям. Ну все, поехали дальше. Следующий звук это типа заводишь машину и автомобиль, допустим, на холостом ходу работает, и поехали дальше. Следующий звук, наверное, будет такой. Заводите машину, и вы слышите такой звук. Такой постоянный. А когда газ даешь, типа такой скуляч. Так. Это ролики ГРМ, они так часто скрипят, и такой звук будет доноситься. Это ролики ГРМ или ролики натяжные, то есть, или ролики там ГРМ, я уже сказал вроде, или ролики там дополнительно стоят на ремне генераторы, там гуры. То есть, когда этот ролик выходит, такой звук. Не такой, вру. Ну, что-то ближе того. Это тяжело повторить, но звук такой похож. Такой типа звук такой постоянный такой звук. Газ даешь. Такой, ну, такой ноточки, то есть, да. Ну, когда бывают такие еще звуки, какие вот типа под капотом слышно. Типа не чук-чук-чук-чук, а типа добавляем еще одну нотку чик-чик-чик-чик, и еще во время этого добавляем нотку и типа то есть вырывается воздух. Это говорит о том, что это может быть из-под штанах, где штаны и глушитель, там штаны, то есть ГБЦ подходит. Вот где ГБЦ крепится, где паук идет, выходящий ресивер, то есть выходящий где ГБЦ и глушитель пошел, то есть штаны, и между ними прокладка прорывается, и такой звук. И когда бывает, он так звучит, вот такой вытягивающий воздух, две нотки сразу. Ну и бывает так, когда где-то там что-то лопается и выходит там компрессия, тоже выходящий воздух, уходящий такой. Это что-то тоже сам, когда свечку выкручиваете или попробуйте стартерный звук, такой же будет. Все будет выходить. Хотел, друзья, с вами поделиться. Ну, конечно, бывает так, что все звуки сразу под капотом. И можно их посмотреть и послушать все сразу звуки, но это вообще непонятно будет. Что из-за звука, когда они происходят все сразу звуки, когда у тебя все сломанное, все скрипит в одно время. Звук такой происходит прямо непонятный. Да, следите за своей машиной. А на этом, друзья, пока.